Всем привет! С вами Алексей Ларин. Сегодня я выбрался на рыбалочку. Поехал с отцом. Сейчас мы находимся на водоеме. Честно, даже не знаю, где мы. Где-то под Курской областью. Вот планируем остаться здесь с ночевкой. Порыбачим. Природа. Как здесь дышится офигенно. Тишина. Хотя тут есть рыбаки, на самом деле. Я здесь не один. Рыбаки. Я понял такую мысль, что народу интересно, когда человек, блогер, снимает что-то, то, что ему нравится, что-то делать. Есть такой тип, блогер, видеоблогер, зовут его Эдгар. Вот, и я проанализировал у него видосы. Так вот, видосы, в которых он сусолил какую-нибудь хрень там, очередную там политику, собирали больше дизлайков. Не знаю, не анализировал просмотры. Вот. А насчет этого вот точно могу сказать. И другое дело, когда он про птичники рассказывал. Эти видео собирали до хрена лайков. Все, я поехал. Джунгли зовут. Какие-то мошки, тараканы. Вот это природа. Значит, что я вам скажу, товарищи? Рыбалка у нас началась с того, что я решил поплавать на лодочке. Это действительно лодочка. Такая офигенная. Сейчас посмотрите. Вот так вот. Я включаю свой мотор. Итак, мы нашли местечко, я уже поплавал на лодке. Сейчас Алексей идет в природу пилить ее. Но не беспокойтесь, пилить я буду только сухие ветки, сухие старые деревья. Почему? Потому что сырые мне они нафиг не нужны, они гореть не будут. Долго цель. Хлоп, отсюда прям, далеко ходит. Я ж в кадр иду.
Четыре часа утра. Ночь ни хрена не спал, лег где-то без 15 час. Вот. Не мог уснуть на сиденье автомобиля, никакой палатки у нас с собой не было. Короче, я нифига не спал, не выспался, и у меня нос заложило, а спрая нету. В общем, жизнь говно. Рыбу вчера ничего не поймали. Сегодня тоже, я так думаю, ни хрена не поймаем. Радует единственное, это костерчик.